То есть это у нас хаят. Кто там интересовался? Ну, по нашей да. проговорили хаят один. Да, хаят один. Но да тут бетонный зовут был, да? Нет, ну. День. Наверное, разрешите. Подвигайтесь, пожалуйста, сюда ближе. Разрешите мне представиться первонаперво. Меня зовут Юлия Малосич, я представляю отдел международного сотрудничества Чернобыльской станции. Более 90 тысяч человек принимало участие в работах здесь, на площадке по деградации последствий армании. Более 600 тысяч – это по всей зоне отчуждения огромное количество. Люди постоянно меняли друг друга, на смену одним приходили другие. Я говорю, темно-серого цвета. Они, это конструкции 86-го года. То есть те, которые были установлены на сохранившейся конструкции блока. Ну, в частности, вот сам, одним из самых сложных самой сложной задачей было это строительство кровли да, над разрушенным реактором было принято такое решение, несущие балки по две с каждой стороны, так называемые балки B1, B2, две с северной стороны и две с южной, они были положены с восточной оконечности на вентиляционные шахты. Вот две вентиляционные шахты, которые остались неразрушенными. Но оценить, насколько они прочны, не представлялось возможным. То есть условно, вообще условно, конструкции, их срок эксплуатации был определен не более 30 лет, начиная с 1986 -го года.